приказом короля. Все звери в королевском лесу больше не толкаются, не кусаются, не рычат друг на друга и друг друга не едят. Железные зубы! Они меня поймают! Они меня съедят! Барсук, успокойся! Что-то не так в этом лесу. Эти зеленые капюшоны. И кажется, я знаю, что нам нужно. Нам нужно мясо! Это волчица! Страшная и ужасная! Она не чтит законы короля! Волк вот забыл! Лис, восстановим справедливость! Мы требуем правосудия! Когда все спят, Эми любит блуждать в одиночестве. В это время ее никто ни о чем не спросит. Иногда ей кажется, будто облака беззвучно заплывают прямо в дом и укутывают ангелов. Это сон.